Здравствуйте, друзья! Ролики о буднях наших отгремели, а пристроенных тоже вам показала. Теперь сразу хочу перейти к информации по болеющим. В первую очередь это собака Янка. Живет у нас на передержке года 3. Она из Якутска. Собака красивая, добрая, но вылечить ее бронхопневмонию не можем. Заглушаем кашель антибиотиками. Вроде на время помогает, но на время. Потом снова все повторяется. То есть без серьезного вмешательства в легкие под наркозом не обойтись. Сколько можно оттягивать из-за отсутствия денег? Собаке плохо. Она каждую минуту кашляет. Но надо же довести лечение и обследование до конца. И мы решились на трахеоскопию и сделали бронхоальвеольный лаваш. То, что увидел доктор в легких, он был потрясен. Не передать словами. Не смогу передать его комментарии об увиденном внутри. Выкачали оттуда какую-то жижу на цитологию и бак-посев. Собачку начали делать бал, ввели туда физраствор, и после через трубки шмоты гнойной зеленой слизи начало выходить. Вот. Это половина, мне кажется, даже меньше того, что вышло. Суммарно там на пол она выдала очень много. Все это дело на бак-посев сдали, цитологию, то есть все, что запланировали, цитологию, бак-посев, визуальную трахею посмотрели, по визуальной составляющей там жуткий трахеит махровый с отеком слизистой оболочки. Стенки легких от кашля и раздражения кровили. Одним словом, без этой процедуры мы бы ее не вылечили. А сейчас ждем анализы 2 недели, чтобы понять, что с собакой, какое лечение и какие антибиотики на лечение не подействуют на нее, а какие будут эффективны. А пока принимаем бисептол и ингаляцию, чтобы поддержать собаку до результатов анализа. Вся эта процедура стоит 21 тысячу. Нам надо оплатить, чтобы продолжить здесь, в этой клинике, лечение. Иначе собакой не будут заниматься в долг. Друзья, помогите, пожалуйста, оплатить. Пожалуйста, очень вас прошу. И одновременно, видимо, чтобы не расслаблялись, совсем плохо стало 3 спасенным кошкам. Отказывались от еды и медленно угасали. Одну кошку, что прилетела год назад, она жила в Якутске в 4 лапках. И уже тогда что-то беспокоило ее в носовой полости. Думали, ринит, вылечим. Раз 5-7 за год она наблюдалась и лежала в стационаре. Промывали, антибиотиками заглушали проблему, когда отказывалась от еды, но все помогало временно. И вот в очередной раз врач сказал, хватит мучить кошку. Или серьезное обследование, начиная с МРТ, или усыплять. Иначе никак. Ну что ж, прошли МРТ. Недешевое удовольствие. Заключение: двусторонний ринит, двусторонний средний отит, фронтит билатерально и в ротовой полости накопление контраста мягких тканей с признаками гиперплазии, отека и воспаления. Целый букет. Рекомендована трепанация аж черепа. Извлечение из него содержимого воспаленного булькающего материала и сдача на биопсию. Вы знаете, друзья, когда животных много, которых наспасало и за которых несу ответственность, проблем очень много. Очень. Задыхаюсь в этих проблемах. И руки, честно скажу, опускаются. Вот, например, для кучи еще у 2 кошек жуткий гингивит десен. Казалось бы, когда зубы отторгаются от десен, десна из-за этого воспалены. Кошки отказываются от еды и умирают. Никакие лекарства не помогают, что мы только не пробовали. Кроме удаления зубов. Я вас прошу, очень, помогите на все эти операции. Помогите восстановить здоровье. Надо оплатить до того, как их выпишут из стационара. Частично я оплатила, частично оплатила Тамара. Но надо еще порядка 50 тысяч. Пожалуйста, прошу вас, помогите. Ну, а 2 помета, о которых я упоминала ранее в ролике и просила помощи у вас, прилетели в Питер. Спасибо всем, друзья, кто помог, и этим детям тоже. Спасибо. Друзья,
У меня наступило отчаяние. У меня нет больше сил бороться. Нагрузка, объемы зашкаливают. Много остается за кадром. Кроме проблем, есть только сотни проблем. Мои нервы сдают. Я устала.